my Shiva Prabhupada ki. Jaya Giri Varadhari.
Yashoda Nandana Vrajajana Ranjana. Yashoda Nandana Vrajajana Ranjana. Yamuna Tira Vanachari. Yashoda Nandana Vrajajana Ranjana. Yashoda Nandana Vrajajana Ranjana. Yamuna Tira Vanachari. Yamuna Tira Vanachari. Jayo Radha Madhavam Kunja Bihari. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare. Hare Rama, Rama
Прабхупада ки, Шрила Гурудев ки, Гур Примананда. Ом намо Бхагавате Васудевая. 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 Харе Кришна, dear devotees. Today I haven't a translator, so I need your blessings more than never before. Сегодня я буду стараться сама без переводчика, поэтому мне нужны ваши благословения больше, чем когда-либо до того. И мы продолжаем читать Шримад Бхагаватам, 4 песня, глава 25, описание качеств царя Пуранджаны. Now we continue to read Shrimad Bhagavatam, Canto 4, Chapter 25, verse number 9. Atrate kathayamum, atrate kathayishyamum, itiha sampuratanam, itiha sampuratanam. Пуранджанасья чаритам, Пуранджанасья чаритам, Нибодха гадато мама, Нибодха гадато мама. Атрате катха ишьему, Атрате катха ишьему, Итиха сампуратанам, Итиха сампуратанам. Пуранджанасья чаритам, Пуранджанасья чаритам, Нибодха гадато мама, Нибодха гадато мама. Please repeat. Атрате катхаишьему, Атрате катхаишьему, Итиха сампуратанам, Итиха сампуратанам. Пуранджанасья чаритам, Пуранджанасья чаритам, Нибодха гадато мама. Матаджи, плиз. Атрате катхаишьему, Атрате катхаишьему, Итиха сампуратанам, Итиха сампуратанам. Пуранджанасья чаритам, Пуранджанасья чаритам, Нибодха гадато мама, Нибодха гадато мама. Атрате катхаишьему, Итиха сампуратанам, Пуранджанасья чаритам, Нибодха гадато мама. Атрате катхаишьему, Атрате катхаишьему, Итиха сампуратанам, Итиха сампуратанам, Пуранджанасья чаритам, Пуранджанасья чаритам, Нибодха гадато мама. Now synonyms translation and purport by His Divine Grace Шрила Прабхупада. Шрила Прабхупада ки джай. Сейчас пословный перевод, литературный перевод и комментарий Его Божественной Милости Шрилы Прабхупады. Атра, херовис, в связи с этим, те, I shall, unto you, тебе, катхайши, I shall speak, я расскажу, а тум, он this matter, on this subject matter. Itihasam history.
Puratanam. Puratanam. Very old. Puranjanasya. In the matter of Puranjana. Charitam. His character. Nibodham. Try to understand. Gadataha. Mama. Mama. While I'm speaking. Перевод. В этой связи я хочу поведать тебе одну очень древнюю историю о царе по имени Пуранджана. Слушай же меня как можно внимательнее. In this connection, I wish to narrate an old history connected with the character of king called Puranjana. Please try to hear me with great attention. Комментарий. Великий мудрец Нарада Муни переводит разговор на другую тему. Он хочет рассказать царю историю Пуранджаны. В сущности, это история самого царя Прачинабархишата. Иначе говоря, история царя Пуранджаны является аллегорией. Слово «Пуранджана» значит «тот, кто наслаждается, находясь в теле». Более подробно об этом будет рассказано в последующих главах. The great sage Narada Muni turned toward another topic – the history of King Puranjana. This is nothing but the history of King Prachinabarhashat told in a different way. In other words, this is an allegoric presentation. The word Puranjana means one who enjoys in a body. This is clear explained in the next few chapters. Because a person intent in material activities wants to hear stories of material activities, Narada Muni turned to the topic of King Puranjana, who is none other than the King Prachinabarhishat. Narada Muni did not directly depreciate the value of performing sacrifices in which animals are sacrificed. Lord Buddha, however, directly rejected all animal sacrifice. Srila Jayadeva Goswami has stated, Nindasi Yagya Vadra Aha Shruti Jatam. The word Shruti Jatam indicates that in Vedas, animal sacrifice is recommended. By Lord Buddha directly denied Vedic authority in order to stop animal sacrifice. Consequently, Lord Buddha is not accepted by the followers of the Vedas. Because he does not accept the authority of Vedas, Lord Buddha is depicted as an agnostic or atheist. The great sage Narada cannot directly to authority of the Vedas, but he wants to indicate to King Prachinabarhishat that the path of Karma Kanda is very difficult and risky. Narada Muni не стал прямо высказывать свое неодобрение и осуждать принесение в жертву животных. В отличие от него, Господь Будда безоговорочно отверг подобное жертвоприношение. Как говорит Шрила Джаядева Госвами, «Ниндаси ягья видхер аха шрути гьятам». Слово «шрути джатам» указывает на то, что жертвоприношения животных рекомендованы в Ведах. Поэтому Господь Будда, чтобы прекратить их, отверг авторитет Вед. Вот почему последователи Вед не признают учения Господа Будды. Поскольку Господь Будда не признал авторитет Вед, его называют агностиком или атеистом. Великий мудрец Нарада не мог подвергнуть сомнению авторитетность Вед, но тем не менее он хотел указать царю Прачинабархишату на то, что путь кармаканды очень труден и рискован. Foolish persons accept the difficult path of кармаканда for the sake of sense enjoyment, and those who are too much attached to sense enjoyment are called mudhas. Rascals. It is very difficult for Mudha to understand the ultimate goal of life. In the propagation of Krishna consciousness movement, we actually see that the many people are not attracted because they are Mudhas, engaged in fruitive activity. It is said, Upadesha hi murkhanam prakapaya na sanyate. If good instruction are given to a foolish rascal, he simply becomes angry and turns again the instructions instead of taking advantage of them. Because Narada Muni knew this very well, he indirectly instructed the king by giving him the history of his entire life. In order to wear a gold or diamond nose pin or earrings, one has to pierce the ear or nose. Such pain endured for the sake of sense gratification is endured on the path of Karma Kanda. The path of fruitive activity. If one wishes to enjoy something in the future, he has to endure trouble in the present.
if one wants to become a millionaire in the future and enjoy his riches, he has to work very hard at the present moment in order to accumulate money. This is karma kandiya. Those who are too much attached to such a path undergo the risk anyway. Narada Muni wanted to show King Prachinabarhishad how one undergoes great troubles and miseries in order to engage in fruitive activity. A person who is very much attached to the material activity is called Vishaya. A Vishaya is enjoyer of Vishaya, which means eating, sleeping, mating, and defending. Narada Muni is indirectly indicated through the history of King Puranjana that eating, sleeping, mating, and defending are troublesome and risky. В поисках чувственных наслаждений глупцы вступают на тернистый путь кармаканды. Те, кто слишком привязан к чувственным удовольствиям, называют мудхами, негодяями. Мудхам очень трудно понять, в чем заключается высшая цель человеческой жизни. Проповедуя философию сознания Кришны, мы видим, что многих людей эта философия не привлекает, потому что они мудхи, поглощенные кармической деятельностью. Известный афоризм гласит: «Упадеше химурканам прокопая на шантае». Если глупцу или негодяю дать добрый совет, он только рассердится и вместо того, чтобы воспользоваться этим советом, поступит наперекор ему. Прекрасно зная об этом, Нарада Муни рассказал царю аллегорию, в которой описал историю всей его жизни. Чтобы иметь возможность носить золотое или бриллиантовое украшение в носу или серьги в ушах, человек должен проколоть себе нос или уши. Эта боль является платой за чувственные наслаждения и сопутствует любой кармической деятельности, относящейся к сфере кармаканды. Тот, кто хочет наслаждаться в будущем, должен быть готов перенести те или иные лишения сейчас. Если человек хочет стать миллионером и наслаждаться своим богатством, он должен трудиться, не покладая рук, чтобы накопить денег. Такова природа карма-кандии. Однако люди, привязанные к кармической деятельности, ради чувственных наслаждений готовы мириться с этим. Нарада Муни хотел показать царю Прачинабархишату, что кармическая деятельность связана со множеством хлопот и страданий. Человека, который очень привязан к материальной деятельности, называют вишайи. Вишайя – это тот, кто наслаждается вишайей, то есть спит, ест, совокупляется и заботится о собственной безопасности. Рассказывая историю Пуранджана, Нарада Муни хочет объяснить царю Прачинабархишату, что еда, сон, совокупление и самозащита – хлопотные и рискованные занятия. The word itihasam, history, and puratanam, old, indicate that also a living entity lives within the material body, the history of the living entity within the material body is very, very old. In this regard, Srila Bhaktivinoda Thakura has sung, Anadi karama pale, padi bhavarna jale, tarbare na dekhi upaya. Due to my past fruitive activities, I have fallen into the water of material existence, and I cannot find any way to get out of it. Every living entity is suffering in this material existence from past activities. Therefore, everyone has a very old history. Foolish material scientists have manufactured their own theories of evolution, which are simply concerned with the material body. But actually, this is not the real evolution. The real evolution is the history of the living entity, who is Puranjana, living within the body. Shri Narada Muni will explain this evolutionary theory in a different way for the understanding of sane person. Слова «Итихасам» – истории, и «Пуратанам» – древние, указывают на то, что, хотя живое существо живет в недолговечном материальном теле, история его жизни в материальном теле восходит к глубокой древности. В одной из песен Шрилы Бхактивинода Такура есть такие слова. «Из-за того, что в прошлом я пытался наслаждаться плодами своего труда, я попал в океан материальной жизни, и теперь не знаю, как выбраться из него. Каждое живое существо в материальном мире страдает из-за поступков, совершенных в прошлых жизнях, и потому история его скитаний в материальном мире уходит корнями в глубокую древность. Глупые ученые-материалисты придумали теорию эволюции, которая касается только материального тела. Но на самом деле эволюцию тела нельзя назвать подлинной эволюцией. Настоящая эволюция – это история живого существа, Пуранджаны, того, кто живет в теле. В этих главах Шримад-Бхагаватам Шри Нарада Муни даст объяснение теории эволюции, предназначенной для разумных людей. Ом агьяна тимирандасья агьянанджанан шалакая чакшурун милитам яна тасмай шри гураве намаха шри чайтанья мано биштам стапитам яна бутале своям падахмана
тадати кам фананти. Нитянанда ахам науми сарвананда карам парам. Харинама прадам девам авадута широманим. Нама махаваданьяя Кришна према прадаяте. Кришная Кришна чайтанья намне гортвише намахам. Нила чала нивасая нитяя параматмане. Бала бадра субадра пьям шри джаганатхаяте намаха. Хе Кришна Каруна Синда Динабанда Джагатпате Гопиша Гопика Канта Радха Канта Намастуте Тапта Канчана Гуранги Радхе Вриндаванешвари Вришабану Суте Деви Пранамами Хари Прие Ванча Калпата Рубьяща Крипа Синдубья Эвача Патитанам Паване Бьо Вайшнаве Пьо Намо Намаха Джай Шри Кришна Чайтанья, Прабу Нитьянанда, Шри Адвайта Гададхара, Шри Васади Гора Бхакта Вринда, Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе, Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе, Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Нама Вишну Падая Кришна Вишкарта Леши Матэ Бхакти Вигьянка с вами Нитинаминай Бхакти Вигьяна Самиктам Рада Манила Савинам Фриди Пхумача Таттама Падаршка Мамихам Нама Вишну Падая Кришна Вишкарта Леши Матэ Бхакти Виданта с вами Нитинаминай Намасте Сарасвати Девы, Гаурвани Прачарины, Нирвишиши Шуневади Пащитя Дешатарины. Янтах Прадище Мама Вача Мамам Прасиптам Санджива Ядя Килашакти Дарас Вадам. Аньявща Хаста Чаранаш Равана Твагади. Прананнаму Бхагавате Парушая Тубьям. Мой Господь, ты всемогущий, пойдя в меня, ты пробудил в жизни все мои органы, чувства, руки, ноги, слух, сознание, жизненную силу и самая главная речь. Поэтому я в глубоком почти не склоняюсь перед тобой. Начиная с главы 25, мы сейчас читаем 25 главу, на протяжении аж 5 глав великий мудрец Нарада будет проповедовать царю Прачина Бархишату. Это, пожалуй, одна из наиболее длинных проповедей Нарады в Шримад Бхагаватам. Starting from the 25th chapter, for five chapters, the great sage Narada will preach to King Prachina Bharkhishat. This is perhaps one of the Narada's longest preaching in the Shrimad Bhagavatam. Пять глав. Возможно, вы уже подумали, или мы потом подумаем, пока будем все это читать, зачем же так долго? Зачем такая длинная аллегорическая история? Зачем несколько раз объяснять, что означает история? Ну, один раз объяснить, ну, два раза объяснить. Но Нарада три раза объясняет царю смысл этой аллегорической истории. Five chapters. Perhaps we have already thought or will think. Why so long? Why such a long allegorical story? Why Narada explains several times what this story means? Let be one explanation. Maybe two explanations, but Narada three times explains to the king the meaning of this allegory. Эта история действительно будет неинтересной и очень длинной, если мы будем слушать ее абстрактно, о каком-то там царе. Но если мы начнем слушать, понимая, что царь Пуранджана – это никто иной, не корми какой-то, который находится за пределами храма, а это кто? Это мы, да, это я. И тогда история станет интересной, увлекательной, важной и поучительной. Indeed, the story will be uninteresting and very, very long for us if we listen to it abstractly, about some abstract king. But if we understand that King Puranjana is not someone somewhere, some karmi outside the temple, but it is me. It's very important point that Tsar Puranjana is me. And all of us. In this way, the story will become interesting, fascinating, important and instructive. Давайте подумаем, что означает имя Пуранджана. В комментарии к сегодняшнему стиху Шрила Прабхупада пишет, слово Пуранджана значит «тот, кто наслаждается, находясь в теле». What does the name Пуранджана means? In the purport on today's verse, Шрила Прабхупада writes, whom maybe remember what he writes in today. Puranjana means those who enjoys in the body.
Шрила Вишванагра Чакраварти Такур в своем комментарии пишет, что на самом деле эта история о тебе, который создал Джаянатха, свое тело Пурам, своей деятельностью. Вишванатра Чакраварти Такур in his commentary writes that actually this story is about you, who create Джанати, your body, Пурам, by your actions. То есть это аллегорическая история о царе Парчинабархишате, о нас с вами на самом деле. That is, this allegorical story is about King Puranjan and about all of us. Нарада Муни говорит, что это очень древняя история. Почему? Потому что она начинается до того, как человек попадает в чрево своей матери. Нарада Муни says that this is very ancient history. Why? This history is ancient because it starts before you enter the womb of your mother. Давайте задумаемся. Мы с вами очень-очень древние. Мы ветераны Кали-юги. Мы пережили все предыдущие юги и продолжаем цепляться за жизнь в материальном мире даже сейчас, в Кали-югу. Let us think. We are very, very ancient. We are veterans of Kali-yuga. We have experienced all the previous yugas and we continue to hold on the life in the material world, even now, in the Kali-yuga. Задолго до своего очередного рождения мы создаем свое очередное будущее тело при помощи своей деятельности. И такая длинная бесконечная цепочка рождений и смертей. Поэтому история цара Пуранджаны – это наша с вами очень древняя история. Long before our next birth, we create our next body with our activity. Such a long, endless chain of births and deaths. So the story of King Puranjana is our ancient history. В стихе, который мы читали сегодня, говорится «Небодха гадатах мама». Небодха, постарайся понять. Гадата мама, пока я буду говорить. In the verse we read today, there was «Небодха гадата мама». Небодха means «try to understand». Гадатах мама, while I'm speaking. Итак, мы должны постараться понять, что эта история о нас и для нас, и постараться ее понять. So we should try to understand that this history is about us and for us, and we must to understand its meaning. Эту историю нужно слушать очень внимательно. Почему? Зачем Нарада Муни рассказывает ее царю Пранапархишату? Как вы думаете, зачем эту историю Нарада Муни рассказывает царю Пранапархишату? Once again, we must listen to this history very, very carefully. Why? Why does Narada Muni tell it to King Parchinabarkhishat? Why? Narada Muni tells this history to King Parchinabarkhishat. May you suggest? Вот. Ну, для нас, чтобы был Бхагава там, здесь из истории, чтобы мы могли это понять, осознать, как-то внимание обратить. This is one of the history of Bhagavatam. The Bhagavatam consists of many histories, and we must understand and live together with Bhagavatam. Yes, it's true, but more precisely, цель истории – пробудить у царя отречение, вайрагью или как минимум тьягу. The goal of the story is to awaken renunciation in the king, vairagya, or at least tyaga. It's the main aim of this history, to awaken vairagya in the king Prachinabarkhishat and in us also. Нам тоже очень важно пробудить отречение. Для того, чтобы практиковать преданное служение, мы должны быть не очень привязаны и не очень отречены. It is also very important for us to awake renunciation. To be able to practice devotional service, we must be not very attached and not very renounced. И давайте еще вернемся к вопросу, кто такой царь Парчинабархишат. Мы читаем о нем в предыдущей, мы можем прочитать о нем в предыдущей главе Бхагаватам. Who is King Parchinabarkhishat? We read about him in the previous chapter of the Bhagavatam. Великий мудрец Майтрея продолжал. Дорогой Видура, необыкновенно могущественный Бархишат знал, как нужно совершать различные жертвоприношения для достижения тех или иных материальных целей, и в совершенстве овладел методом мистической йоги.
За его выдающиеся качества его стали называть Праджапати. То есть это очень выдающийся царь. The great sage Maitreya continued. My dear Vidura, Khavir Danas, very powerful son named Barkhishat, was very expert in performing various kinds of fruitive sacrifices. And he was also expert in the practice of mystic yoga. By his great qualifications, he became known as Prajapati. So the king Prachina Barkhishat was a very strong king. Next verse. Махараджа Бархишат совершал множество жертвоприношений повсюду в мире и услал всю поверхность земного шара травой куша, кончики которой были обращены на восток. Махараджа Бархишат executed many sacrifices all over the world. He scattered kusha graces and kept the tops of the graces pointed eastward. В этом стихе интересны два слова. Первое слово «ану яджам», проводя одно жертвоприношение за другим. И в комментарии Шрила Прабхупада пишет: «Царь Бархишат для достижения своих целей совершал великое множество жертвоприношений. Это значит, что стоило ему завершить одну ягью, как совсем рядом, он начинал следующую. Точно так же сейчас необходимо по всему миру совершать санкиртана-ягью. Участники движения сознания Кришны проводят санкиртана-ягью в самых разных уголках Земли. И мы видим, что где бы мы они ни проводили санкиртана-ягью, на нее собираются тысячи людей. И все они, иногда даже не подозревая об этом, получают огромное благо. Наш долг – продолжать нести это благо людям всех уголков мира. Преданные из движения сознания Кришны должны проводить одну санкиртана-ягью за другой, как царь Прачина Бархишат, чтобы каждый человек, шутя или всерьез, повторял «Харе Кришна, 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 Харе Харе». Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. There are two interesting words in this verse. The first word is Anu Gyanam, continually sacrificing. In purport, Srila Prabhupada writes, Maharaja Bharkhishat dive very deeply into fruitive activities of sacrifice. This means as soon as he finished one yagya in one place, he began performing another yagya in nearby. At the present moment, there is a similar need to perform Sankirtana Yagya all over the world. The Krishna consciousness movement has started performing Sankirtana Yagya in different places, and it has been experienced that wherever Sankirtana Yagya is performed, many thousands of people gather and take part in it. The members of the Krishna consciousness movement should perform Sankirtana Yagyas one after another, as King Prachina Bharkhishat. So much so that all people of the world will either jokingly or seriously chant Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Поэтому сегодня будет Харинама в Базеле, согласно этим наставлениям Шрилы Прабхупады. So today Харинама will be in Basel, according to these directions of Шрила Прабхупада. Второе интересное слово – это прачина аграйхи, кладя траву куша так, чтобы ее стебли были обращены на восток. Так как царь Бархишат услал всю землю травой куша стеблями на восток, прачина аграйхи, к его имени Бархишат добавили слово прачина и стали называть его прачина Бархишат. The second interesting word is прачина аграйхи, keeping the kusha grass facing toward the eastern side. Since King Bharkhishat covered the all earth with kusha grass facing towards the eastern side, Prachina Agrahi. So the word Prachina was added to his name Bharkhishat, and his name became Prachina Bharkhishat. And с какой целью царь Прачина Бархишат проводил так много таких дорогостоящих жертвоприношений? И вообще, для чего люди действуют в этом мире? What was the purpose of King Prachina Bharkhishat performing so many costly sacrifices? And indeed, what is the purpose of the people activity in this world? What do you think? What is the purpose of the people activity in this world? Для чего люди действуют в этом мире, как вы думаете? To be enjoyed, yes. Люди действуют для того, чтобы получать счастье и избежать несчастья. То есть это две причины. People act in order to get happiness and avoid unhappiness. It's two causes for any activity in material world.
Но царь, причина Бархишат, выбрал неправильный метод. В комментарии к этому стиху Шрила Прабхупада пишет о карма-канде. Вишванат Чакраварти Такур в своих комментариях говорит о карма-йоге. But the king choose the wrong method. In the commentary on this verse, Шрила Прабхупада writes about карма-канда. Вишванат Чакраварти Такур in the comments talks about карма-йога. Nevertheless, it was karma. Так или иначе, даже карма-йога не приводит к высшей человеческой к высшей цели человеческой жизни – освобождению. Высшая ступень карма-йоги, нишкама-карма-йога, если ее правильно практиковать, дает только начальное понимание, что я есть душа. Из этого начального уровня можно начать практиковать гьяна-йогу или бхакти-йогу. То есть карма-йога – это подготовительная ступень для практики гьяна-йоги и бхакти-йоги, которые дают освобождение. Карма-йога освобождения не дает. Карма-йога, о карма-канда, both these two methods does not lead to the highest goal of human life, to liberation. The highest stage of карма-йога, нишкама-карма-йога, if practiced correctly, gives only the initial understanding that I am not this body, I am the soul. From this level, one can begin to practice jnana-йога or bhakti-йога. That is, карма-йога is a stage of preparation for the practice of jnana-йога or bhakti-йога, which gives liberation. Карма-йога does not give liberation. Нишкама-карма-йога имеет четыре отличительных описания. То есть, чтобы практиковать нишкама-карма-йогу, нужно следовать следующим четырем качествам. Нишкама-карма-йога have four important features to practice нишкама-карма-йога indeed. Первое. Знать, что можно делать и чего нельзя. To know what we can do and what we cannot do. Второе. Действовать не ради плодов. Second. To get fruits of our activity is not our goal. Our activity is fruitless. Третье. Не считать себя деятелем. Third. I am not a doer. Четвертое. Посвящать деятельность Богу. Fourth, to dedicate activities to God. This is four main features of Nishkarma Karma Yoga. You see that this is a very, very advanced method, yes? If you look to these three features. Это четыре метода, которые составляют Nishkarma Karma Yoga, и если мы на них посмотрим, мы видим, что это очень-очень важная, сложная деятельность, очень высокая деятельность. But it does not give liberation, но она не дает освобождения. Только человеческая форма жизни позволяет переключить сознание с телесного уровня на уровень души. Животные и растения не способны к этому. Если душа получила тело кота, она и будет котом, она и будет действовать на уровне тела кота. И никак по-другому она не может действовать. Кот не может стать брахманом и понять, что на самом деле он душа. И что его задача восстановить свои отношения с Богом. Это возможно только для человека. Поэтому человеческую жизнь нельзя прожить зря. Only the human form of life allows us to switch consciousness from the bodily level to the level of the soul. Animals and plants cannot act like a soul. If the soul has received the body of a cat, it will be cat and nothing else. A cat cannot become a brahman and understand that he is in fact a soul, and his cat's task is to restore his relationship with God. This only possible for humans. Therefore, human life cannot be lived in vain. Human life cannot be wasted. Поэтому Нарада Муни, будучи сострадательным, думал, это царь из династии моего дорогого преданного Друвы, и он по уши погрузился в карму. Я должен его спасти. Нарада was very merciful, so he sing. This king is in dynasty of my dear devoted Dhruva, and now is enamored by karma. I will save him. Если человек хочет обрести мирские блага, он может не проводить все эти дорогостоящие ягьи, не убивать животных. На самом деле достаточно просто читать историю, например, о Махараджи Притху. If a person wants to get material benefits, he cannot perform all these expensive yagyas. Not kill animals. It is enough to read the story of Maharaja Prithu, for example. Давайте прочитаем из Шримад Бхагаватам о благах, которые приобретает человек, просто читая историю Махараджа Притху.
Let us read from the Srimad Bhagavatam about the benefits that a person gets by reading the story of Maharaja Pritху. This is chapter 23, глава 23. Услышав о качествах Махараджа Притху, браман обретет браманическое могущество. Кшатри завоюет власть над всем миром. Вайшья станет предводителем других вайшьев и владельцем большого стада. А шудра, слушайте внимательно, величайшим преданным. If one hears of the characteristics of Pritha Maharaja and it is Brahmana, he becomes perfectly qualified with brahmanical powers. If he is a Kshatriya, he becomes a king of the world. If he is a Vaishya, he becomes a master of other Vaishyas and many animals. And if he is a Shudra, it's very interesting, he becomes the topmost devotee. And there are a lot of such verses which describe the benefits, material benefits, and not only material benefits, which one can obtain to read about Maharaj Pritha. И таких очень много стихов, мы не будем их сейчас всех читать, потому что время заканчивается, которые показывают, что можно обрести все мирские совершенства, просто читая о Махарадже Парикшите. То есть, чтобы обрести мирские совершенства, славу, богатство, положение, можно практиковать бхакти, что значительно легче и естественнее. Не надо убивать животных, которые будут ждать твоей смерти, чтобы отомстить тебе из-за ошибок в жертвоприношениях. That is, in order to get material benefits, fame, wealth, position, one can practice bhakti, which is much easier and more natural, and get all these material benefits. No need to kill animals. These animals will wait for your death to take revenge on you due to mistakes in sacrifices. Но кроме того, все мирские достижения бессмысленны. Они не дают счастья, которое ищет человек. В природу материального мира счастье не было заложено изначально при его создании. But all material benefits are meaningless. They do not give the happiness that person is looking for. Happiness was not inherent in the nature of material world, when material world was created. Шрила Прабхупада пишет: в сущности, в материальном мире не бывает безоблачного счастья. За любые наслаждения здесь нужно расплачиваться страданием. В общем, страдание заложено в природе материального мира. А любые удовольствия, которые мы ищем, это иллюзия. В конце концов, всем приходится испытывать страдания, связанные с рождением, старостью, болезнями и смертью. Сколько бы замечательных лекарств мы ни создали, нам не удастся избежать страданий, которые приносят болезни или смерть. На самом деле медицина бессильна помочь человеку справиться с болезнями и смертью. Строго говоря, в материальном мире нет счастья, но введенный в заблуждение человек работает, не покладая рук, в надежде обрести его. Более того, он думает, что его тяжелый труд и есть счастье. Это называется иллюзией. Шрила Прабхупада writes in purport: actually, pure happiness cannot be had within this material world. If we wish to enjoy something, we must suffer for something else. On the whole, suffering is the nature of this material world, and whatever enjoyment we are trying to achieve is simply illusion. After all, we have to suffer the miseries of birth, old age, disease, and death. We may discover many fine medicine, but it is not possible to stop the suffering of disease or death. Actually, medicine is not the contracting agent for either disease or death. On the world, there is no happiness in this material world, but an illusion person works very, very hard for so-called happiness. Indeed, this process of working hard is actually taken for happiness. This is called illusion. Высочайшее достижение карма-йоги – это достижение райских планет, сварги, но это все в материальном мире. Это все равно рождение, смерть, возвращение на землю. Вы не прерываете самсару, остаетесь в круговороте рождений и смертей. The highest achievement of karma yoga is the achievement of the heavenly planets, сварга. But this is all in the material world. It is all the same, birth, death, return to earth. You do not interrupt samsara. You remain in the cycle of birth and death. Шрила Прабхупада writes: Нарада Муни спросил царя Прачинабархишата, чего он хочет достичь, устраивая так много дорогостоящих жертвоприношений. Даже попав на райские планеты, человек не может избежать страданий, связанных с рождением, старостью, болезнями и смертью.
Нам могут возразить, что преданные тоже приходится страдать, совершая аскезы, сопряженные с преданным служением Господу. Безусловно, неофитам зачастую бывает тяжело исполнять свои обязанности в преданном служении, но у них, по крайней мере, есть надежда. Надежда на то, что в конце концов они смогут избавиться от всех страданий и достичь совершенства и обрести подлинное счастье. У обыкновенных карми такой надежды нет. Даже попав на высшие планеты, они не смогут избавиться от страданий, связанных с рождением, старостью, болезнью и смертью. Тот, кто действительно хочет избавиться от этих страданий, должен встать на путь преданного служения. Therefore, Narada Muni, Шрила Прабхупада writes, therefore, Narada Muni asked King Prachinaparkhishad what he desired to attain by performing so many costly sacrifices. Even if one attains a heavenly planet, he cannot avoid the distress of birth, old age, disease and death. Someone may argue that even devotees have to undergo many distresses in executing austerities connected with devotional service. Of course, for the neophytes, the routine of devotional service may be very painful, but at least they have the hope that they will ultimately be able to avoid all kinds of distress and achieve the highest perfection of stage of happiness. For the common karmis, there is no such hope, because even they are promoted to the higher planetary systems, they are not guaranteed freedom from the miseries of birth, old age, disease, and death. If one is at all serious about attaining liberation from these miseries, he must take to devotional service. Например, мы. Сейчас мы после Украины оказались в Швейцарии. И по сравнению с Украиной, это подобно жизни на райских планетах. Но все равно это материальный мир, рождение, болезни, старость и смерть, только в хороших, шикарных условиях. Now we are in Switzerland after living in Ukraine. And life in Switzerland in comparison with Ukraine is like life on the heavenly planets. But still, Switzerland is the material world. So there are birth, disease, old age and death. But all these material miseries are in a good conditions. Шрила Прабхупада пишет, занимаемся мы благочестивой деятельностью или греховной не имеет значения, и в том и другом случае нам придется получать все новые и новые материальные тела. Человеку, совершавшему благочестивые поступки, представляется возможность родиться в богатой семье, получить хорошее образование, иметь красивую внешность, но это еще не означает, что он полностью избавился от страданий. It does not matter whether one is engaged in pious or impious activities, for both are causes for further birth in material bodies. By pious activity, one can take birth in a rich family and get a good education and a beautiful body. But this does not mean that the distresses of life are ultimately eliminated. Таким образом, благочестивая деятельность сама по себе не может сделать нас счастливыми. Thus, pious activities alone cannot make us happy. Вся разница в том, что занимаясь благочестивой деятельностью, мы с Земли попадаем на райские планеты, потом возвращаемся на Землю. Занимаясь неблагочестивой деятельностью, мы попадаем на адские планеты и потом возвращаемся на Землю. Но мы все равно путешествуем в пределах материального мира, рождаясь, умирая, страдая, дух халая, шашвата. The all difference is that by engaging in pious activity, we get from the earth to the heavenly planets. Then we return to the earth. By engaging in impious activity, we go to the hellish planets and then return to the earth. But we still travel within the material world, being born, dying and suffering. Но наша задача – уйти отсюда обратно к Богу, в мир вечного счастья, в служении Богу. But our task is to go from this material world back to God, into the world of eternal happiness in the service of God. Поэтому, пока Шива обучал Прачета в своей песне-молитве, Нарада обучал отца Прачета в Гьяне, Вайрагье и Бхакти через историю Пуранджали. То есть, не закончив историю о Прачетах, Майтрея начал рассказ об их отце Прачинабархишате. А к рассказу о Прачетах мы вернемся в 30 главе. While Shiva taught the Prachetas his song, Narada was teaching their father Gyana, Vairagya and Bhakti through the story of Puranjana. Without completing the story of Prachetas, Maitreya now speaks about their father, King Prachinabarkhishad. We will return to the story of Prachetas in the 30th chapter.
И наша задача – погрузиться глубоко в эту историю, историю о нас, царях Пуранджанах, обрести отречение вайрагью, минимум тьягу, если не вайрагью, то тьягу, и увериться, что самая лучшая практика – это практика бхакти-йоги, и погрузиться в санкиртана-ягью, как царь Прачинабархишат был погружен в свои жертвоприношения, одно за одним. И тогда мы достигнем высшей цели человеческой жизни, вернемся к Кришне. Our task is to plunge deep into this story, the story about us, the Puranjana kings. Reading attentively this story, we will get renunciation, vairagya at least tyaga. We will understand that the best practice is the practice of bhakti yoga, and then we will engage yourself in sankirtana yagya as King Prachinabarhishad was engaged himself in the sacrifices, one yagya after another. Thus, we will achieve the ultimate goal of human life. We will return to Krishna. Thank you very much. Maybe some short questions or commentaries. Сознание Кришны в материальном мире это очень все просто, очень просто все. А зачем? Да, трудно. Получается, что любовь тут только есть одна, только Бога. The in the material world the Krishna consciousness is very very simple and there is only one love to God. Другой любви здесь нету. Another love is absent here in material world. Нужно только принять, что это его любовь и благодарить. We must to accept that there is a love of God and be grateful for him. Hare Krishna. Hare Krishna. Грантарад Шримад Бхагаватам ки. Шрила Прабхупада ки. Гаур Премананда. All listeners also ki. There are no explanations in Srimad Bhagavatam, but I think that we can find explanation in Pancharatra Pradipa, because the East is the most auspicious direction. So he just wanted to create auspiciousness. Yes, yes. So, the Kushagras. Is the aim of Kushagras is to create auspicious. Even we must see it on Kushagras mat when we do the devotions, but not in another way. It's for our purifying.